Христос воскрес в ефірі телеканалу Рудана Бесіди про вічне» я вітаю наших глядачів із Тернівського району. Ми знаходимось на Алеї Слави, де колись стояв один із Криворізьких храмів. Про його історію ми запитаємо наших краєзнавців. Добрий день, Христос. Воскрес Ліна Михайлівна, Розкажіть, будь ласка, про історію цього поселення і про історію найпершого храма, який тут стояв. Особливості нашого Черновського посолка його духовності такової, що начало он ведет від козацького поселення. Это был 1648 год. Казаки, одержавшие победу над воеводой Потоцким под Желтыми Водами, возвращались к себе на Днепровские крепости. В частности, у них там была крепость Кодак. Шли обозы с уставшими казаками, ранеными, и путь пролегал именно мимо этого места – где протекает чудесная река Саксагань. Тогда была весна, все зеленело, все цвело. Богатые были терновники здесь. Все было белым-бело, все манило к отдыху. Они остановились здесь на отдых и для того, чтобы подлечить своих раненых. Ну и за казацкой традицией, если у них отдых был, у них была трапеза. Трапеза была очень веселая, с казацкими песнями, с казацкими играми. И на фоне такой красивой природы этого цветущего терновника родилось название «Веселые терны». Сначала оно было неофициально, а просто такое вот, нарисательное. «Веселые терны». Когда они потом, выздоровевшие, приезжали сюда, к себе на Днепр, в крепость, их спрашивали, где вы лечились. Они говорили, да там, в «Веселых тернах». Вот так и пошло это сначала неофициальное название «Веселые терны». А, в, а потом те, которые выздоравливали, но не были пригодны к военной строевой жизни, они здесь оседали. Они женились на тех женщинах, которые присматривали за ними, которые ухаживали. Делали себе землянки, ну, рыли землянки, под жилище, устраивали это жилище. И организовывался потихонечку поселок. А в 1760 году сюда прибыл отставной казацкий старшина Григорий Шрам. Вот. Он как бы считается основателем этого поселка, потому что он начал здесь большое хозяйствование. Появились пахотные земли, разводились пасеки, скотоводство, рыболовство. Он очень много помогал людям, люди его полюбили. Он защищал их интересы и были ему благодарны. Ну и в знак благодарности благодарные жители назвали этот поселок Григорьевские терны. В 1775 году вышел указ Екатерины II о ликвидации Запорожской сечи. Запорожье казачество было распущено. Земли Григория Шрама были конфискованы, и сам он исчез неизвестно куда. На его место прибыл сюда надворный, надворный советник Зоммер. Но поскольку казаки, глубоко верующий народ, они в каждом подразделении был у них свой священник, они и здесь не могли быть без священника. И по просьбе поселенцев Зомер приглашает сюда священника Михаила Ерофеева, который тоже жил в землянке, как и все люди. Церкви не было тогда, ни молитвенного дома. Он просто совершал требы. Но для людей этого было мало. Появилась необходимость коллективной молитвы, коллективного прохождения к Богу. Для этого нужно было место, нужен был храм. И вот люди обратились к Зоммеру с просьбой ходатайствовать о разрешении построения храма на территории поселка Черны. В это же время, кстати, после того, как исчез... Риори Шрам, поселок переименовали в Веселые Терны. Это уже было сделано как бы официально. С тех пор и по сегодняшний день этот поселок называется Веселые Терны. Строительство деревянного храма началось в 1785 году и закончилось в 1788 году. Имя ему было присвоено Григория, священномученика армянского. Это по просьбе поселенцев, которые оставались благодарными еще Григорию Шрам. Фотографии не сохранилось, не было тогда фотографий, но есть графический рисунок, сделан в Киеве, и есть рисунки очевидцев. Так что образ храма мы имеем. Радость для людей была очень велика, но радость была недолгой. Не судилось в этой церкви просуществовать долго, но ну, приблизительно месяца три. В мае месяце случился пожар, все сгорело дотла, и все, что было в церкви, все сгорело. После того, некоторое время в поселении не было возможности совершать церковные обряды и совершать молитвы. После Зоммера помещиком стал в этом поселке некий Шляхтин. Это был коллежский асессор нашего управления. Вот. И ему уже пришлось поднимать вопрос, опять-таки, перед Екатеринославским православным духовным правлением, о разрешении построения нового храма, но уже каменного. Разрешение было получено, но каменное строительство очень долгосрочное. И это было в 1791 году. И уже в 1792 году тот же Шляхкин снова обращается в Екатеринославское духовное правление с просьбой разрешить обустроить молитвенный дом. Ліна Михайлівна, а як виглядав цей молитовний дім, що в ньому було і чи продовжувалися молитви аж до Великої Вітчизняної? Молитвенный дом? функционировал так же, как обычная церковь. Благодаря поселенцам люди все снесли туда. Очень дорогие были старинные иконы там, убранство, рушники, то, что мы называем. Близ лежащие церкви помогли. В частности, очень помогла Саксаганская церковь, утварью церковной, книгами своими. Службу продолжал тот же священник Михаил Ерофеев. И этот молитвенный дом существовал очень долго. Он пережил и царские времена, и до царской революции 17 года, и гражданскую войну, и Первую мировую войну, и после 17 года он еще несколько лет функционировал так же, как церковь. Ну а потом все-таки это у нас был, было советское правительство, атеистическое, его закрыли и сделали там дом пионеров. Он оставался жив, но там был дом пионеров до Второй мировой войны, до Великой Отечественной войны. И во время этой войны бомбежка была поселка. И было прямое попадание. Бомба прямо попала в этот молитвенный дом, и он уничтожен. Его нет. Сейчас даже места нет и фундамента. На его месте сейчас сооружен наш краеведческий музей. Музей славы он у нас называется. Анатолий Федорович, расскажите, будь ласка, кто будувал другой каминный храм, который стоял на этом месте, и как он выглядел, и как склалася его история? В 1791 году местный помещик Михаил Шляхтин начинает строительство самого первого на Криворожской земле каменного храма, который был посвящен Архангелу Михаилу, архистратигу небесных сил. К большому сожалению, помещику не удалось увидеть освященный, построенный храм. Строительство продолжалось около 15 лет и благополучно завершилось в 1806 году благодаря стараниям вдовы, Шляхтина Екатерины Родионовны. Храм был очень красив. Достаточно сказать, что он имел двухъярусную колокольню, высокий красивый купол, который венчал позолоченный крест. В самом помещении находились старинные иконы, фрески украшали стены храма, прекрасная была акустика. Великолепный иконостас дополнял целостную картину этого храма. Храм Архангела Михаила был построен в классическом архитектурном русском православном стиле. Церковный притч содержался за счет пожертвований местных прихожан. Они же выделили для храма 120 десятин пахотной земли. Во второй половине 19 века настоятелем церкви Архангела Михаила был священник Афанасий Васютинский. Вторым священником был Афанасий Волошинов. При храме в 1894 году открывается церковно-приходская школа. В ней в 1901 году обучалось 57 мальчиков и 27 девочек. Кроме церковно-приходской школы, стараниями церковного причта были открыты и школы грамоты. В конце 19 столетия на Криворожье начинается промышленный бум. Это приводило не только к росту промышленности, но и к увеличению количества населения. Соответственно, потенциально увеличилось и количество прихожан. В 1901 году в храме Архангела Михаила было около пяти тысяч прихожан. Это дало возможность действующему в то время правящему, архиепископу Симеону Покровскому, это был архиепископ Екатеринославский и Таганровский, подписать распоряжение об увеличении штата церковного причта храма Архангела Михаила. В храме служило уже два священника, два псаломщика и один диакон. Настоятелем храма был отец. Анатолий Крамаренко, вторым священником служил Владимир Курилов. Обязанности церковного диакона выполнял Илья Василенко. Он же, кстати, преподавал и закон Божий в церковно-приходской школе при храме. Псаломщиками были Самуил Яровой и Владимир Яновский. Анатолий Федорович, а как склалась доля этого храма у радянские часы после революции? В январе 1920 года, после окончания братоубийственной гражданской войны, на Криворожье устанавливается советская власть. С этого периода в жизни православных храмов города начинается трагическая страница, которая в конечном итоге приведет к закрытию и разрушению многих православных церквей. Несмотря на такой тяжелый период, в храме Архангела Михаила продолжались богослужения. Не прекратились они и в 1922 году, когда советская власть инициировала так называемую кампанию по изъятию церковных ценностей для оказания якобы помощи голодающим по Волжье. Совсем тяжелой стала церковная жизнь со второй половины 20-х годов прошлого столетия. На страницах Червоного Герныка публиковались постоянные призывы о демонтаже церковных колоколов, о закрытии православных храмов. В 1929 году церковные колокола, к сожалению, были сняты с Михайловской церкви. Но некоторое время еще священники правили службу Божью в стенах этого великолепного храма. В марте 1930 года на двух последних священников храма Андрея Татаренко и Михаила Горбачева оказывается страшное давление, прессинг. Священники, к большому сожалению, не выдержали, сдались. Они отреклись от сана и веры. А это послужило сигналом к закрытию храма. И уже весной следующего года храм был официально закрыт местными властями. Несколько лет церковное здание простояло закрытым. А в 1933 году местные власти поднимают вопрос о перепрофилировании его под клуб. В клубе устраивались, который помещался в церковном здании, устраивались различные увеселительные мероприятия, демонстрировались фильмы. Но даже такими новшествами не удалось властям заманить в бывшее церковное здание перепрофилированные под клуб, большое количество молодежи. Многие прихожане с осуждением относились к этой затее. И в конечном итоге клуб был закрыт. Так и не выполнил той роли, которую ему отводили местные власти. И тогда было принято решение передать церковное здание под зернохранилище. Но недолго и зернохранилище находилось помещение храма. И, наконец, в 1935 году Местные комсомольцы-безбожники, атеисты во главе с председателем сельсовета Савелием Топко организовали акт вандализма. Они ворвались в здание храма, выносили и сжигали старинные иконы, священные книги. Этот акт святотатства не прошел бесследно для безбожников. Господь наказал еще при жизни многих инициаторов этого страшного кощунственного акта кого смертью, кого болезнями, кого другими какими-то несчастьями. Но, к большому сожалению, церковное здание ветшало, оно разваливалось. И к концу 1937 года храм Архангела Михаила, то прекрасное церковное здание, которое было освящено еще в 1806 году и простояло больше столетия, было разрушено и потеряно навсегда. Первые безбожные пятеречки зупинила Великая Вечезняна вина. Краина потерпала от кровопролитных боев. И великою втихою для народу в цей час стала вера. Немецкие оккупационные власти, учитывая просьбы местных прихожан веселых тернов, разрешили проводить богослужение в Михайловском молитвенном доме. Но, к большому сожалению, в 1944 году, в разгар боев за освобождение города от немецко-фашистских захватчиков, на помещение молитвенного дома упала авиационная бомба, здание было разрушено. Приход лишился и этого православного храма. Но прихожане не пали духом. После окончания Великой Отечественной войны они собрали из своих скудных запасов необходимую денежную сумму, купили недалеко небольшую сельскую хату и переоборудовали ее под молитвенный дом. Правил службу Божью в этом молитвенном доме отец Николай. Уже не молодой священник, он пользовался огромным авторитетом и уважением среди прихожан. Его отличали беззаветная преданность Господу, любовь к ближним, желание прийти на помощь и оказать совет или реальную помощь тому или иному прихожанину, который обращался к нему с помощью огромная, за помощью огромная скромность. Отец Николай служил в храме до его закрытия, а это произошло в начале 1960 года, когда начинается новый виток антирелигиозной кампании, инициированной Хрущевым и активно поддерживаемой городскими властями. Молитвенный дом этот был закрыт. Отец Николай, лишившись средств существования, вместе с матушкой и дочерью уехал в село Софиевку. Довгі роки население селища Веселі Терни залишалося без соборної молитви, Аж нарешті, у 1989 році місцеві жителі почали активно боротися за своє духовне життя. Вони розуміли, що типовий храм звести не зможуть, і вирішили купити в приватному секторі дім і перебудувати його. Був створений комітет парафіян, які зібрали гроші та надіслали прохання про відкриття Дому Божого до Дніпропетровської єпархії. А поки це прохання ходило з кабінету в кабінет. По обласних республіканських та союзних установах християни, не чекаючи на дозволи, купили хатинку і почали роботи по її переоблаштуванню. Очевидці розповідають, що це треба було бачити. Ніхто не приглашав, ніхто не заставляв, не було начальника, не було бригадірів, нікого не було. Одни энтузиасты, люди шли, утро наступало, люди шли, шли сами. И здесь работали, как муравьи. Кто что? Кто вычищал площадку для двора? Кто вычищал строительный мусор? Кто раскапывал ров под фундамент, потому что под алтарь нужен был фундамент, она же удлинена, эта церковь. Вот. Кто перегородки убирал, это была изба, были перегородки. Кто перегородки убирал, кто подносил строительный материал, кто замешивал этот раствор. Люди, каждый сам по себе находили себе работу. Это было очень удивительно на, на одном духу. И эта церковь, работы не прекращались до позднего вечера. А потом же, и в основном это были женщины. Мужчин-то мужчины были на работе, шахтеры, и вообще мужчин было мало, это были женщины. А ночью, чтобы не растащили стройматериал, организовали дежурство. И опять-таки дежурили женщины. Вот еще жива она недавно у нас была под свечницей Татьяна Тимофеевна Бицюк, она жива еще сейчас, она рассказывает, как ей приходилось дежурить. Но они два-три человека женщин вооружались инструментом, ну там кто-то пор, кто лопату, кто как и дежурили или на охране вот этих строительных материалов. Вот. И уже в 90-м году, в начале года, в марте месяце, уже церковь была, в основном, была уже построена. Когда выдали антиминс, это было в марте. Все-таки все месяцы, все церкви у нас официально получают разрешение в марте месяце. Был выдан антиминс, и уже церковь готовилась к празднованию Пасхи. 4 апреля, это по старому стилю, по новому по стилю было 15 апреля, в тот год была Пасха. Храм, алтарь был еще не закончен, как таковой он только обозначено было место. Потолка еще не было, только свод, крыши был, но люди шли, шли и шли. Какая это была радость, какое это было ликование народа. Своими силами, сами, по своей инициативе они церковь оборудовали, сделали и пришли осветить Пасху. Першим настоятелем нововідкритого храму на честь архістратига Михаїла став отець Павло Крот, який прослужив тут майже 10 років. Він зміг об'єднати парафію у справжню родину і багато потрудився для розбудови храму. Після утворення Криворізької єпархії Михайлівська церква прикрасилася і новими образами і новими спорудами. А після смерті протиєрея Павла тут змінилося кілька настоятелів. Кожен залишив пам'ять про себе. Так, при отці Діонісії. Парафія збудувала вхідну браму, на якій помістила турковицький образ Пресвятої Богородиці. Владика Єфрема було висказано пожелання, щоб кожна церква мала ікону Божої Матері Турковицької. Мы тогда приняли решение сделать ее надворной, вот там на улице, такую большую, чтобы не только поклонялись ей прихожане, которые идут на службу, но и люди мимо проходящие. У нас рядом вот и кладбище, и люди с семьями идут на кладбище, нельзя же не остановиться у иконы. Вот остановившись там про себя своїми словами, шепчут какую-то молитву, а потім обсуждення своєї сім'ї продовжається. І ви знаєте, це теж какой то стимул для підняття возрождення духовності. Останні п'ять літ парафію очолює протигерей Ігор Кучеров. За ці роки вдалося не лише підремонтувати храм, наново перекрити дах і встановити нову маківку та справитися із проблемами опалення та енергопостачання. Отець Ігор. Вперше відкрив при храмі недільну школу. Основне направлення роботи нашої Воскресної школи, крім і в теоретичних занять там по закону Божому, по ізученню духовної літератури, крім того, вони займаються волонтерською роботою, поисковою роботою, вони займаються послушанием в церкви. Они занимаются научно-исследовательской работой. Даже есть одно такое вот направление, уроки есть, называется «Наука, культура и религия». Кстати, в нашей воскресной школе очень честные связи с музеем нашим, с библиотекой и с школой. Мы на базе их проводим и праздники, и мероприятия, и что-то общее, какие-то собрания. Выступаем у них с лекцией, они приходят к нам. История все-таки – это память это память. И воспоминания прошлого, и связь с будущим. Сейчас центром духовности в нашем поселке вот этот наш храм. Вот. Это как связь поколений. Храм – это тот ручеек, который вдохновляет людей и воспламеняет в людях любовь к вечному. Тривають бесіди про вічне, Я вас хочу запросити до Криворізького драматичного театру, де зараз проходять треті Кирило-Мефодіївські читання. Давайте дізнаємось, які доповіді підготували на цей раз криворізькі науковці. Цього року Кирило мефодіївські читання змінили місце свого проведення. Учасників конференції прийняв Криворізький міський театр імені Тараса Шевченка. Власне вшануванню 200-річчя від дня народження кобзаря організатори заходу присвятили чимало уваги. Не забули і ще два ювілеї: – 700-річчя від дня народження преподобного Сергія Радоницького та 450-ліття від дня виходу у світ першої української друкованої книги апостола. Такий вибір не випадковий, адже ці події, так само як і діяльність святих просвітителів рівноапостольних Кирила та Мефодія, посприяли розвитку освіти і культури на наших землях. Безцінні дари, які для нас оставили преподобні, отці наші, учителі слов'янські, наш поет Тарас Григорович Шевченко, ми повинні не тільки зберігати, но и приумножать и передавать нашим грядущим поколениям. Я призываю Божье благословение на всех участников, организаторов этой конференции и верю, что ее духовные плоды принесут много духовной пользы для всех наших бессмертных душ. Ця наукова конференція, що проводиться з ініціативи Криворізької єпархії і вже має статус міжнародної, традиційно збирає не лише православне духовенство і вихованців недільних шкіл міста, а й представників вузів, керівників, викладачів, студентів та учнів закладів освіти України, а також закладів культури. Прежде всего хочеться поблагодарить владику. и наше духовенство города за то, что мы совместными усилиями идем к одной высокой цели – духовное воспитание нашего подрастающего поколения. Это чрезвычайно важно для нашего города. И именно в свете такого значимого, большого праздника, потому что э, начало письменности несет просвещение, просветление э, в разум наших людей. Все-таки родная мова выховывает человека, а уже потом до этой родной мовы мы добавляем І технічно світу, гуманітарного світу, і інші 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 види знань. І це дуже важливо, це край важливо, особливо зараз, коли, коли суспільство трошки, трошки збуджене, знервоване і, і, і прямо таки потребує відчуття миру. Дуже важливий цей Ореол, Ореол святості, Ореол миру, Ореол нашого національного надбання. Яке идет рядом, поруч с тем великим и принесенным на свет Кириллом и Мефодием. Організатори читань собі за мету ставлять ще й стимулювання активної творчої та наукової діяльності молоді. І судячи з усього, це їм вдається. Ми зустріли тут чимало учасників минулих форумів, які залюбки розповідали нам про цьогорічні теми для виступів. Я не вперше приймаю участь у в наукових читаннях, і це завжди дуже позитивні емоції, дуже великі враження, і вони є великим стимулом до подальшого навчання, до майбутнього. І тема моєї доповіді є дуже актуальною. У наш час я активний учасник Кирила Мефодівських читань. Для мене дуже цікаво кожне читання виходити та слухати або розповідати про історію збереження цінностей. Наші часи я вже, якщо чесно, вже беру участь другий раз. Минулого року також я тут була. Мені дуже сподобалося, це дуже цікаво. І як на мене, це дуже важливо для кожного, не тільки як студенти, учні, а для кожного людини. Тому що ми тут представляємо і бачимо саме духовні витоки і духовну культуру нашої нації, наших пращурів, наших предків. І тому зараз на даний час це дуже актуально і потрібно для кожного з нас. Криворізьке духовенство теж знаходить час не лише для організації самої конференції, а й для того, щоб послухати доповідачів на Кирило-Мефодіївських читаннях. Говорять, що такі студії для них є корисними. Це важливо, тому що священник має саморозвиватися, розвиватися і совершенствуватися на всякому рівні. І священні должен розвиватися і совершенствуватися не тільки на церковному рівні, духовному рівні, Ну і в цьому году ми празднуємо і 200 двохсотлітті Тараса Ріоріча Шевченка і. выход в первой, в книге печатной Ивана Федорова. И каждый священник обязан, он должен прежде всего совершенствоваться Слухачем Кирило Мофодіївських читань може стати кожен двері відкриті для всіх. Не розчаруються й ті, хто не зміг побувати на форумі, адже організатори обіцяють надрукувати збірник робіт усіх доповідачів. До речі, до нього увійдуть і розвідки тих учасників, хто через ситуацію в країні не зміг прибути на цю конференцію. А це учасники з різних областей України та ближнього зарубіжжя. Знайти збірник можна буде в бібліотеках і проштудіювати його в очікуванні наступних кириломофодівських читань, які відбудуться в травні. 2015 року наш час в ефірі вичерпано, і мені залишається тільки попрощатися з нашими глядачами до наступних зустрічей, і побажати усім миру, злагоди і любові. Ангела на всім хранителя.